в Александрии происходят. Я думаю, что вот у нас голова а спилки предприемцев, он более вам расскажет, то, что у нас мы ведем с властью диалог. Но власть, к сожалению, у нас сегодня такая, которая игнорирует абсолютно все. Они думают, что там в Белом доме жизнь одна, а здесь у нас там на рынках жизнь совсем другая. Если бы все тонкости рассказывать, ну, наверное, дня не хватило. Сколько раз мы с ними пытались вести диалог, проводили митинги. Эти митинги разгоняли, разбивали трибуны наши, оборудование наше разбивали. Ну такой беспредел в Александрии. Я вот здесь родился, здесь вырос, здесь живу. Я не видел еще ни одного раза то, что происходит сейчас. Поэтому мы хотим вам сказать большое спасибо, что вы к нам приехали. Я понимаю, что вы еще будете выступать. Но я вас очень хочу попросить, не мешайте вот этому господину, Рим, который Рим, в принципе, слышишь? кроме провокации, его прислали сюда специально сделать провокацию. Вот эту запись, которую он сейчас идет, я вам гарантию даю, она не попадет ни в какие правоохранительные органы. И все, что здесь происходит, происходит с законом. Мы подали заявку, знаю, есть милиция, она нас охраняет. Пусть себе человек снимает, ради Бога. Пусть скажет, за рахунок все, у него зарплата. Не, ну мы же скажет, За рахунок, Рима, не будем организаторами. За Зарахун пчелов, мы его укрыли.

Просто, Просто я всех предпринимателей исполнителей, все да, вы сказать, что спасибо Что люди пришел, люди, из них пришел, каждый из них И заехали к нам Давайте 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 в сей. В сей И хотя бы рассказали Будем понимать, что такое местное образование из какое оно из Я бы хотел вам сказать он подор. Он уже подор. Господин, не звони. Не звони. Не звони. Ладно, А, не звони. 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 Не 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 Не

Отработать, отработать надо, отработать за свое это. Неинтересно слушай. Слушай, ну не снимай. А потому что люди не хотят. Потому что люди не хотят. Может ли этот? Или ты вообще не соображаешь? Тебе сначку сказали, тебе это, ты стоишь Почему? Почему? Да зачем ты нарушен? Понимаешь, ты немного честница тебя. Меніальна громада, маючи э, статус юридичної публічного права, після того, як органи місцевого самоврядування. вони самі себе заснували, вони користуються за нашим комунальним майном, якщо ви умови на наші, вони проводять вам, як ви не створюєте територіальні громади, вони будуть безпределом займатися. І тільки ви можете самостійно, там буде в Сандрії зупинити той сприйтєв, а. Друзі, я Ковальов Анатолій, я з Танівського району, що на Черкащині. Мені не байдуже, що робиться в нас в країні. Ви дивіться, ми маємо чудову землю, чудових людей, а економіка країни все гірше і гірше. Ну, потеряйте снимай. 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 Снимай

Куда? А ну, а ну, а ну, куда? куда? И что? Ну, завтра вся Александрия будет вас видеть. Да, и ваши дети будет очень вредны. И мои дети обязательно, наверное, будут даже гордиться тем, что... Один, один, один против, против толпы! Да. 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 Чем Чё, гордиться? Да. Да. Что вышло? Дети да. Януковича да. тоже гордятся, что их папа сидел дважды в тюрьме. Да, я да. да. будут этим гордиться. А, гордиться. А, Вы это а, можете да. снять, если хотите. Да не надо. Я позволяю. Я уже все снял

стараємо. Ця людина зараз заявила про завідомо неправдиву заяву, про те, що їй перешкоджали там, чи не погрожували, це мені, такого нічого не було. А так же ви думали? Якби ми погрожували, то їздя б нас зробили. Що таке Так завтра перестане красти, то і тому не перебували. Правильно вести себе? Це ж не прийгати, не толкатися там. Я хто толкав? Хто тут ще за заяву? Заяву. Я

На нас всіх Я вважаю, що якщо ми переможемо, то ми допоможемо абсолютно всім. Протериторіальні громади, які за сьогоднішній день бояться я думаю, це можна так сказати, майбутнє і я читаю книги, ми Когда а да. да. они чувствуют, что Но... было сегодня, они узнают об этом первым, прямо сейчас узнают. Да. И вы видите, какая у них будет позиция. Это люди уважаемые в этом городе. Вот отличие от этого, зна... в нет, городе нет. уважают партию людей, нет. Людей, так нет, мы поэтому, против... поэтому уважаем людей, которые работали для этого города и создавали только благо. Поэтому то, что вы там думали и говорили, то понимаете, не понимая, я выполнял, как вы служебные обязанности. Вы служебные Какие у вас служебные обязанности? Да, да? Конечно, да, да. Какие у, у вас служебные обязанности? Информатизация информационно-аналитической политики. То есть моя задача освещать все, Почему что вы не пришли и не представили сразу? Почему Стоп, меня кто-то спрашивал. Нет. Нет. Я да. спрашивал вас, я вас нет, спрашивал нет, документы. Нет, нет, я просил, представьте нет, документы. Вы сказали, что, что я из БУ, заслуженный казачок. это, потом. Стоп. это Стоп. потом. И пошли, оскорбления. Стоп, потом. Ну не надо. И пошли оскорбления. Ребята, да, да, это, Дебята, имма, это имма. моя задача. Это человек, да. шиманский Написал э, заяву. Вот уже не будет Попросил, чтобы нет, обеспечить... я заяву по ведомой. Вы же службовый, вы знаете. что... просто это, нет, это не нет, послушайте, Я все знаю. что все знаю. Ситуация, которая произошла, да, то есть немножко вывела Вот только и все. Это может быть,

ну, тоже не все постигло. Я, я просил, я просил. Покупить, предста... Представь. Представь. Ну, Вы меня не предъявили посвящение. Еще а раз. А я вас а не. Вы... Не, сним... 네, ну вы же не Еще а а а раз. Я, я не, не, я не, не объясню, Вы на работе? Вы на работе? Нет, я не на работе. А тогда Еще раз. Давайте по порядку. Вот едет группа товарищей. Почему снимаете? Еще раз. Секундочку. Объясняю. Едет группа товарищей, и они говорили, что мы будем друг друга снимать. Они снимают. Приходит посторонний человек. Не посторонний. Ну, вы, нам, вы для нас посторонний. Вы для нас посторонний. Да. Секундочку. Да. Приходит посторонний да. человек. Он может нас снимать в двух случаях. Либо, либо он журналист, он определяет да. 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 самое, либо с нашего согласия. Да. Третий варианта нет. Есть. Какой? Какой? А что мешает мне? Подождите, так. что мешает мне снимать? Стоп, я отвечу, я отвечу, я отвечу, да. отвечу. Вы можете снимать до тех пор, пока я вам скажу, да. я против вы того, чтобы меня сняли. Компания Google перестала снимать. Секундочку, снимаете. Я против того, чтобы меня снимали. Так, давайте в этом месяце. Еще один вопрос, и я Один вопрос. Вы, секундочку, вы на, работе, вы на работе? Вы на работе или гражданин? Вы, вы гражданин или на работе? Нет, один вопрос. Нет, только, только один вопрос. Вы гражданин или на работе? Мы что вы на работе. Если вы на работе, я обязан вас снимать. Если вы на работе, я обязан вас снимать. Понимаете? Я снимаю милиционеров, Они не имеют права отказаться. Они на работе. Если вы на работе, еще раз. Вас снимать могут понимаю, почему. Я не понимаю, почему. на нашей стороне. почему. Я после этих парламентских выборов, вы сами знаете, Я сколько понимаю, сколько Я не понимаю, почему. украинского народа, но когда только свое кресло в парламенте, они забывают за этот украинский народ. Я была в кабинете министра закупа в колонку вот этому вопросу да, именно да? Э, о защите торговли. Да? Там да, еще, да еще, да, еще есть такая да. фишка, что если раньше контролирующие да, органы могли прийти да. к вам по направлению, да, то, то там уважаю. написано, я Думаю, уже не с другого города город. да, на Я Я в тебе тут жить. Этим людям в глаза Что ты, ты так в люди, в люди, Он на работе. В он горсовет. Молодец. Эти олигархи, народные депутаты, выстраивали себе супермаркеты, которые сейчас, вы понимаете, конкуренция большая. заработать, как они хотели, или и сейчас нам на, надо на убить именно малый и средний бизнес, который мешает, который самозанятая, который выходит на Майданы, на Майданы и высказывают свое э, мнение. И когда мы были в кабинете министра, он так рассказывал, полчаса рассказывал, что вы даже не понимаете, это для вас э, этот, этот закон хороший. Это для вас он, вы понимаете, что это все будет. Нормально. Да мы задали ему вопрос, зачем, зачем, если у нас есть налоговый кодекс, если у нас есть правила торговли, и зачем еще создавать новые законы, которые ущемляют права предпринимателей. Он говорит, почитайте хорошо. Я говорю, вы знаете, мы с июня месяца пишем вам пропозиции эти все. Мы уже отправили на 37 листах. Вот эту поревняльную таблицу, потому что когда вы писали письма, да, они нас бросят, напишите даже закон. Так э, смешно просто этих народных депутатов, какой закон-то. Да. И дело в том, что мы предложили им, э, на предпринимателях, допустим, навесили вот эти сумасшедшие штрафы. Почему не сделать штраф где-то 100 тысяч в день на того депутата, который не сидит в парламенте, а протирает штаны где-то на виллах у себя. Вот сделайте 100 тысяч в день. 100 тысяч гривен за, за то, что он вообще не работает. Потому что, когда мы помните, в том, в том году в мае были возле Верховной Рады и нас 14 человек со всех, со всех регионов пропустили сюда в Верховную Раду. Так мы насчитали что 87 человек, которые сидели в парламенте, а должно быть 450. Можете представить, сколько кормоедов мы кормим просто и тянем на своей шее. Нам рассказывают за пенсии, но есть такие 72 тысяч. Можете представить, это 346 предпринимателей должны обрабатывать одного рода, который себе назначил такую пенсию. Но мало того, что он на пенсии, они еще сидят в парламенте. Так что давайте задумаемся, давайте объединяться, потому что если пройдут выборы, то потом неизвестно, что будет. И делать вот эти территориальные громады, чтобы мы распоряжались, чтобы вот этот Холодия он уже Шел, чтобы чтоб вот этот холодий за свою зарплату не вот, снимал. Потому что он стоит и говорит, говорит. Когда ему сказали, когда ему сказали, говорит, ребята, твои дети будут смотреть, как ты стоишь, а он себя обнаветит, да, мои дети будут гордиться, потому что вас много, а я один. Герой, герой. Вот, я не думаю, что дети будут гордиться, когда будут громады. Когда будут громады. Вот, эти, вот, вот этого героя в Пимбале просто... И мы, как милиционер, приходили, я Я рассказал вам, что там есть электронная адреса. Если вы появляетесь на мою электронную адресу, то ваша электронная адреса попадет в вашу тару, и вам будет отводиться рассылочка. А вот это Кільської е, юристів Запоріжжя і інше. І ви можете запитання дати, потім вам відповідь буде. То буде встановлено всі нами контакт і ми будемо об'єднуватися. Там є вже матеріали, як створити територіальні громади, привіз, е, статути територіальних громад і інші документи, які потрібні в цьому разі. Друзья, давайте позитивчика немножко, я вам басню расскажу. В одном селе Сатарою овец ходил баран. Не рядовой глупец. Баранов умных вообще ведь мало. А выдающийся придет, спасть бы бывало, и не отыщет собственных ворот. Знать, голова уж слабая такая, а лоб, а лоб наоборот. Такого лба не видел никогда я. Случится, скажем так, что жить без всяких драк решит Атара. А чтоб шибаться лбами требуется пара, так он сразу гону в стенку. Бух! другой бы сразу отдал дух от этого страшного удара. А нашему барану ничего. И вот его назвали раз за твердолобость эту, не знаю, то ли серьезно, то ли в смех, ученым. И дабы выделить его из прочих всех, повесили на шею, как примету, диплом. Навечно, дескать, выдаем свидетельство ученности тебе. Баран Конечно же, как был небе, Ниме, но перед кошкой стал хвалиться. А что ты думаешь, сестрица, здесь, во дворе, никто мне не равня. Я как-никак диплом имею, его добыл я головой своей. Куда уж всем вам до меня. Кобык диплома, то у Мишка, ну хоть немножко, сказала кошка то пораскинул бы ты разумом овечьим, и понял бы, хвалиться нечем, поскольку заслужил ты свой диплом не головой, а лбом. А может, вовсе не в уме при успевании кроется барань. Иной баран, ни Б, ни М, а имеет звание. Это для того, чтобы мы Образование и образованность это разные вещи. Наши предки, наши родители, дед, дедушки, бабушки, они не имели того образования, которое сегодня имеем мы. Они не имели тех регалий. Но они были настолько разумны, настолько искренни, правдивы, трудолюбивы, что построили нам шикарную страну. Они оставили нам красивейшую Украину. Они пережили голод. Они пережили войну. Мы пережили Чернобыль. И неужели мы не можем в себе найти силы, чувство собственного достоинства, чувство гидности, чтобы на своей земле чувствовать себя как в общежитии? Какое они имеют моральное право, нанятые нами на работу люди, диктовать нам условия жизни? Ведь власть в Украине это мы, народ, это мы власть. Мы с вами власть, а они у нас на работе за деньги, которые мы платим в бюджет и содержим их за свои налоги. Вы понимаете, что они нам сели на шею, спустили ноги и битый не битого везет. У нас очень приятное осталось впечатление от вас, Александрий, и тот инцидент, скажем так, та, ну, потвора, что нам сделала, ну, пыталась сделать нам Неприятность, у нее ничего не получилось. Украина была, украинцы были, народ Украины был, а эти на вот они, вот, его, его люди, их с каждым днем будет все меньше и меньше. Может быть мест на Бежегорье им будет достаточно. Мы их туда все соберем. Они будут там работать, отрабатывать все долги, которые они нам должны, все, что они у нас украли. А украли они у нас. И заводы. И фабрики, звуки и деньги, все украли. Какие а мы это все восстановим. Мы у нас выхода другого можем. нет. Нам некуда отступать, Это наше. Понимаете или нет? Бросать как родину нельзя. Дом бросать нельзя. Придут, разграбят. Поэтому будем защищать. Конституция у нас есть, закон у нас есть, громады у нас есть, народ у нас работящий, сильный, здоровый. Поэтому все будет нормально. Слава Украине! Ну, я, ми, на завершення. Ми дуже вдячні вам, представникам Майдану, які ви нас завітали, Завітали, показали, як нам дійсно потрібно захищати свій дім, своє достоинство. І на цьому прикладі, який у нас може, де щось не виходило, ми побачили, як нам по-дальшому треба буде захищати себе. Тому ми дуже раді, будемо. якщо ви до нас завітаєте. Ми будемо відслідковувати вашу вашу рух, Ми будемо відслідковувати вашу діяльність, будемо спілкуватися. Я особисто постійно слідкую за розсилкою, яка приходить від рівня Білоцерківської, від підприємців за Запоріжжя і Кривого Рога. Постійно нам присилають. Тому я думаю, ми обов'язково будемо підтримувати з вами стосунки і не тільки дружні, а И быть чем дружней. Я даю вам. Мы, мы сюда, мы сюда за этим и приехали. Нам нужно объединяться. Нам нужно чувствовать... Э, чувство локтя должно быть, чувство плеча. Нам нужно быть вместе.

Законний, законний народ. Молоді такої розумної користь були. Потому, а, Я так. прошу вас заспівати пісню, тому що ми, як і проїхали, ми так, постійно співали пісню. чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилиці не дав, я в землю покину, я й в небо. Oh.

вот на фоне, да, на, на фоне европейской площади. вот там гарный фон. Ребята, давайте поторопиться. Молодой, молодой молодой Флаг чуть ниже, можно сложить его, да. чтобы он опустился ниже? Давайте все, кто будет присутствовать на Майдане, будь ласка, давайте сюда. Я уберусь.

Так, поїхали Вот так приїхали, не пойдет.